अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हमारे बच्चे अमूमन माशाअल्लाह बड़ी छोटी उम्र में Бисмилляхир-рахманир-рахим. Хазур говорит, что наши дети обыкновенно завершают первое прочтение священного Корана в малом возрасте, маша-Аллах. И те матери, которые хотят, чтобы их дети как можно скорее научились читать священный Коран, предлагают для этого очень большие усилия. Здесь, в Великобритании или в любой другой стране, которую я посещаю, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, дети и родители выражают большое желание, чтобы... Я выражаю большое желание, чтобы дети в моем присутствии прочитали священный Коран, и у них состоялась церемония Амин, то есть завершение первого прочтения священного Корана. Но я заметил, говорит Хазур, что обычно после того, как дети завершат первое прочтение священного Корана, их родители и сами дети не уделяют много внимания тому, что чтение священного Корана стало их постоянной, ежедневной практикой. Потому что, когда я спрашиваю детей, читают ли они священный Коран регулярно, их ответ бывает отрицательным. И это можно заметить по тому, как они читают священный Коран. Между тем, матери и отцы должны проявлять особое внимание и заботу о том, чтобы их дети после первого прочтения священного Корана стали читать его регулярно. Так что не ограничивайте своих усилий только тем, чтобы ваши дети завершили первое прочтение священного Корана, говорит Хазур. Прилагайте усилия и к тому, чтобы они начали читать священный Коран регулярно. Конечно, научить детей читать священный Коран является очень важным делом. Некоторые матери обучают своих детей чтению священного Корана в самом раннем возрасте, и их дети завершают первое прочтение священного Корана к 4-5 годам. И, конечно, это очень большой труд. Но, как я уже сказал, говорит Хазур, более важным является научить детей читать священный Коран на постоянной основе, регулярно.
Недавно я получил письмо от одной женщины, говорит Хазур, в котором она упомянула мою мать и написала, что очень благодарна ей за то, что она, моя мать, ей сказала. Однажды эта женщина пришла к ней со своим ребенком и с большой гордостью сообщила ей, что ребенок завершил первое прочтение священного Корана в возрасте 6 лет. В ответ на это она сказала, завершить первое прочтение священного Корана в возрасте 5-6 лет не является большим достижением. Вот скажи мне, насколько сильную любовь к священному Корану ты создала в сердце своего ребенка? Да, истина заключается в том, что необходимо в сердцах детей создать любовь к священному Корану во время обучения и чтению. Только в этом случае у детей появляется желание читать священный Коран и самостоятельно. В наше время, говорит Хазур, когда у детей есть много различных интересов, таких как телевидение, интернет и большое количество разнообразных книг, если они будут регулярно по утрам читать священный Коран, то они осознают и почувствуют важность и значимость священного Корана. Обетованный Мессия, мир ему, тоже обращал наше внимание на то, что в это время, когда существует много разнообразных развлечений, книг и различных видов знаний, чтение священного Корана становится еще более важным, и это является тем, на что нам необходимо обращать особое внимание. Любовь к священному Корану у детей появится только тогда, когда их родители регулярно сами читают священный Коран и размышляют над ним. Каждый дом, в котором после утренней молитвы слышится чтение священного Корана, наполняется благословениями, и дети в таких семьях тоже тянутся к священному Корану, говорит Хазур. Поскольку сейчас зима, говорит Хазур, и утренняя молитва Фаджр читается позже, и после нее надо сразу уходить на работу, священный Коран можно читать перед утренней молитвой. И в этом случае дети тоже будут следовать по тем путям добра, которые являются признаками верующего. И по мере их взросления, их любовь к священному Корану и осознание его красоты и величия будут возрастать. Если мы будем читать священный Коран, размышляя над ним, то каждый из нас станет свидетелем того, что если муж и жена являются образцом любви во имя Аллаха, то их дети становятся людьми полезными для общины. То есть, говорит Хазур, эти дети получат наилучшее воспитание, а это то, ради чего каждый мусульманин Ахмади должен приложить много усилий, уделяя этому особое внимание, чтобы это стало его жизненной практикой. Обетованный Мессия, мир ему, заложил в нас любовь к священному Корану, и это является одной из целей его прихода, заключающейся в том, чтобы мы отдавали предпочтение священному Корану перед любой другой вещью. Но мы не должны ограничивать свою любовь и уважение к священному Корану только тем, чтобы заворачивать его в красивую ткань, класть на красивый шкаф или в красивый футляр. Истинное почитание и любовь к священному Корану заключается в том, чтобы мы старались действовать в соответствии с его повелениями, то есть сделали своей жизненной практикой следование его повелениям и запретам.
чтобы мы не делали тех вещей, делать которые запретил Всевышний Аллах, и чтобы приложили все свои силы и способности к совершению тех дел, которые Он повелел делать. То есть мы должны читать священный Коран, имея в своем сердце страх Божий. Обетованный Мессия, мир ему, во многих своих книгах, выступлениях и изречениях сказал много слов о важности священного Корана и рассказал о тех надеждах, которые он возлагает на каждого мусульманина Ахмади. То есть наполнять свои дома чтением священного Корана очень важно, и вместе с этим необходимо читать перевод священного Корана на ваш родной язык, чтобы вы понимали его повеление. Только привить детям привычку регулярно читать священный Коран этого недостаточно. Дома необходимо говорить о важности чтения священного Корана, о понимании его смысла. Из священного Корана следует выбирать различные темы, рассказывать детям, что об этом говорит священный Коран. Обетованный Мессия, мир ему, считал очень важным и необходимым читать священный Коран и слова молитвы с переводом на родной язык и понимать их смысл. Но читать только перевод священного Корана без арабского текста недопустимо, и в этой связи он говорит: мы считаем неправильным чтение только перевода священного Корана без арабского текста, потому что из-за этого теряется чудо неподражаемости священного Корана и джазаль Коран. Тот человек, который утверждает, что достаточно чтения только перевода священного Корана, хочет, чтобы священный Коран вообще исчез из мира. Истинное чудо священного Корана заключается в том, что он существует в своем неизменном виде. Всевышний Аллах объявляет: воистину это мы ниспослали напоминание, и воистину мы хранители его. Сура Аль-Хиджр, аят 10. Как сказал обетованный Мессия, мир ему, чудо священного Корана заключается в том, что его слова сохраняются в неизменном виде, и даже противники и возражающие не могут не признать, что священный Коран до настоящего времени сохранился в своем неизменном оригинальном виде. Ограничиваться переводами и опираться только на них недостаточно, потому что мы видим, что переводы отличаются друг от друга. Когда мы показываем миру наш ахмадийский перевод, то многие признают, что он в хорошем смысле отличается от других и более точен, чем другие переводы. Один из известных священников Америки взял несколько переводов священного Корана без арабского текста и на основании этих переводов начал обвинять ислам в том-то и в том-то. Но когда мы послали ему свой тафсир, толкование священного Корана, то он ответил нам только после долгого ожидания и многочисленных напоминаний. Он сказал, что те переводы, которые он взял, тоже сделаны мусульманами. Как бы то ни было, только обетованный Мессия, мир ему, приблизил наши переводы к оригинальному арабскому тексту, и он научил нас истинному смыслу и значению священного Корана. Сейчас я хочу сказать, говорит Хазур, что недавно я прочитал одно из обвинений в сторону нашей общины, в котором какой-то человек обвинял Ахмадият в том, что если Мирза Сахиб был пророком, то почему же это он сказал своей общине, чтобы она следовала за имамой Абу Ханифой?
Ответ на этот вопрос содержится во многих книгах обетованного Мессии, мир ему, в которых он нигде не говорил следовать только за имамом Абу Ханифой. तर्जुमा पढ़ना काफ़ी समझा गया। इस पर आपने На одном из собраний, на котором присутствовал обетованный Мессия, мир ему, один человек сказал, что согласно вероучению ханафитов, достаточно читать только перевод священного Корана. В ответ на это обетованный Мессия, мир ему, сказал, если бы это было вероучением великого имама Абу Ханифы, то это было бы его ошибкой. तो ये उन्होंने कहा है कि सिर्फ तर्जुमा पढ़ने का То есть высказывание этого человека было неправильным. Нет никакого сомнения, что имам Абу Ханифа совершал большое служение исламу и ответил на многие вопросы. Но он не мог такого сказать, потому что это было бы неправильно. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Как бы то ни было, Всевышний Аллах воздвиг обетованному Мессии и Махди, мир ему, для сохранения истинного смысла священного Корана. Он многократно увещевал членов своей общины, чтобы они любили священный Коран и старались понять его смысл. कि कुरान शरीफ कानून आसमानी और नजात का जरिया है। В одном месте он сказал, священный Коран является небесным законом и средством спасения. इस्लाम की कुरान शरीफ से वफात साबित करने के लिए आप बयान फरमा रहे हैं, लेकिन ये उम्मीद Хотя в контексте этой фразы речь идет о доказательстве смерти Иисуса, мир ему в соответствии со священным Кораном, но общеизвестным законом является и то, что священный Коран – это небесный закон, и поэтому является средством спасения. सिर्फ कानून बन जाने से फ़ायदा नहीं देता जब तक कि उसे लागू न किया जाए, उस पर अमल दरामद Как мы видим, что ни один мирской закон не приносит пользы, пока не начинает применяться на практике. И таким же образом закон священного Корана станет для нас средством спасения только тогда, когда мы начнем действовать согласно ему. А если мы не будем действовать согласно его повелениям, без этого он не станет для нас средством спасения, говорит Хазур. पढ़ लेने Обрести спасение, только читая священный Коран, невозможно, при этом не действуя согласно его повелениям. Без этого невозможно обрести спасение, снискать благоволение Всевышнего Аллаха и стать наследником его милости и вознаграждений. То есть, говорит Хазур, понимать учение священного Корана и действовать в соответствии с его повелениями просто необходимо. आप अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं कि याद रखो कुरान शरीफ हकीकी बरक़ात का सरचश्मा और निजात का ज़रिया है। ये उन लोगों की В одном из своих писаний обетованный Мессия, мир ему, сказал, अमल नहीं करते, помните, что священный Коран является источником истинных благословений и средством спасения. Ошибаются те люди, которые не действуют согласно повелениям священного Корана. कलाम ही नहीं समझते। Одна группа людей не действует согласно повелениям священного Корана, потому что они вообще не верят в него и не считают его словом Бога. खुदा का कलाम है, И эти люди очень далеки от священного Корана. शिफा बख्श Но вызывают удивление и большую жалость те люди, которые верят, что священный Коран является словом Бога и исцеляющим рецептом спасения, но не действуют при этом согласно его повелениям. सारी उम्र उसे कभी पढ़ा ही नहीं। Среди них есть много таких, которые ни разу в жизни не читали священного Корана. और लापरवाह हैं, उनकी ऐसी मिसाल है कि И эти люди, пренебрегающие словом Всевышнего Аллаха, подобны тому человеку, который знает, что вода такого-то источника чиста, сладка и холодна, является лекарством и целительна от многих болезней. И он глубоко убежден в этом, но несмотря на все это знание, на свою жажду и на свои страдания от многих болезней, он не идет к этому спасительному источнику. ऐसा होने की और बहुत सी अमराज Это его большое несчастье и невежество. वो इसके पास नहीं जाते, तो ये उसकी कैसी बदकिस्मती और जहालत है। उसे तो चाहिए था कि वो इस चश्मे पर मुंह रख देता और सैराब होकर उसके लुत्फ और शिफा बख्श पानी Он должен был бы припасть губами к этому источнику и насладиться вкусом и целительностью этой лекарственной воды. Но, несмотря на свое знание, он так же далек от этого источника, как и незнающий, невежественный. अल्फाज को समझते हुए कुरान करीम की तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, इसे समझने की तौफीक अता फरमाए। Пусть Всевышний Аллах даст нам силы и способность понять эту весть, ощущать эту боль, которая содержится в этих словах, и действовать согласно повелениям священного Корана, говорит Хазур. Мы сможем выполнять свой обет верности только тогда, когда мы будем действовать согласно учению священного Корана. То есть, как я уже сказал, говорит Хазур, мы должны отстраниться от всякого порока, разъясненного в священном Коране, и принять каждое добро, о котором в нем сказано. को इख्तियार करना और इसको इख्तियार करने की भरपूर कोशिश करनी।
मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कुरान शरीफ सिर्फ इतना ही नहीं चाहता कि इंसान तर्क शर करके समझ ले कि बस अब मैं साहिब कमाल हो गया. Обетованный Мессия, мир ему, сказал: Священный Коран не требует того, чтобы человек стал считать себя совершенным человеком только из-за того, что он оставил зло. Он хочет создать в человеке качество высочайшей нравственности, и чтобы этот человек совершал дела и поступки, которые содержали бы все блага для всего человечества и сострадание к человечеству, и в результате всего этого, чтобы этот человек обретал благоволение Всевышнего Аллаха. Так что если в верующем есть истинная любовь к священному Корану, то он не только сам будет стараться достичь этого уровня, но будет стараться, чтобы его дети достигли этого уровня. Как сказал обетованный Мессия, мир ему, отстранение от зла и порока само по себе не является достижением верха совершенства. Нашей целью не должно являться только отстранение от совершения каких-то дурных поступков или злодеяний, поскольку только это не является достижением верха совершенства. Наши цели должны быть более высокими, и мы, мусульмане Ахмади, должны предлагать для их достижения все свои усилия. Об этих целях говорит Священный Коран, они означают совершение всех видов добра и блага. Когда каждый мужчина, каждая женщина и каждый ребенок будут прилагать усилия для этого, то будет создано чистое общество, то есть такое общество, которое хочет создать ислам. И при этом будут закрыты уста тех обвинителей ислама, которые совершают нападки на ислам каждый божий день. Недавно здесь, в Великобритании, есть женщины, читающие в различных местах лекции, в которых они обвиняют ислам, в своих обвинениях уже перешли все границы. Недавно, по просьбе молодежной организации Ахмадийской мусульманской общины Великобритании, Университетский колледж Лондона организовал дискуссии с этими женщинами, которые во время этих дискуссий, как обычно, выдвинули много обвинений в адрес ислама. Но два наших молодых человека, которые учатся в Ахмадийском университете в Лондоне, один из которых по происхождению из Пакистана, другой англичанин, на основании учения священного Корана дали такие убедительные ответы на все эти обвинения, что эти женщины не смогли ничего возразить и разозлились. И это привело к тому, что даже их сторонники выразили свое сожаление, увидев их поведение. И таким образом, по милости Всевышнего Аллаха, посредством этих молодых мусульман Ахмади, исламское вероучение одержало верх. Так что нам надо стараться понимать учение священного Корана и действовать согласно его повелениям, и тогда наши дома станут похожими на рай, и мы сможем стать выполняющими свои обязанности по проповеди ислама в своем обществе и в своем окружении. Научив нас правильному способу чтения священного Корана, обетованный Мессия, мир ему, сказал: священный Коран надо читать вдумчиво, с большим вниманием, глубоко размышляя. В одном из хадисов говорится, что есть много людей, декламирующих священный Коран, которых он проклинает. Того человека, который свящает, а именно того человека, который читает священный Коран, но не действует согласно его повелению. Священный Коран проклинает. Когда читаются те аяты священного Корана, в которых говорится о милосердии, просите милосердия Всевышнего Аллаха. А когда читаются те места, в которых говорится о каре для какого-то народа, то надо просить у него убежища от его небесной кары. Это возможно только тогда, когда мы осознали важность священного Корана и тесно с ним связаны.
Так что мы должны создать в своих сердцах осознание важности священного Корана и тесной связи с ним. समझना बहुत मुश्किल है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि बाज़ नादान लोग कहा करते हैं Иногда некоторые недопонимающие люди в качестве отговорки для того, чтобы не читать священный Коран, говорят, что им трудно его понимать. Это их ошибка. कुरान शरीफ ने एतकादी मसाइल को ऐसी फसाहत के साथ समझाया है जो बेमिसल और बेमानंद है और इसके दलाइल दिलों पर असर डालते हैं। По словам обетованного Мессии, мир ему, священный Коран так подробно разъяснил все вопросы исламского вероучения, что нет ничего подобного ему. Его убедительные доводы доходят до самого сердца человека. Священный Коран настолько совершенен, ясен и понятен, что его смогли понять даже абсолютно неграмотные арабские бедуины. Почему эти люди не могут понять его? В наше время Всевышний Аллах оказал нам большую милость тем, что Он не только дал нам ясные повеления, но и разъяснил нам свои глубокие смыслы и значения. Таким образом, Он довел до нас изобилие милости, связанные со словами Священного Корана. И воздвигнет Он посланников других из них, которые еще не присоединились к ним. Сура Аль-Джумуа, аят 62. Так что мы должны стараться извлечь бриллианты и жемчуга из той сокровищницы, которую нам даровал обетованный Мессия, мир ему. Но этого невозможно достичь до тех пор, пока мы не полюбим его истинной любовью. लेकिन इसके बावजूद बाद ऐसे भी हैं इनमें से अच्छी किरत करने वालों में से जिनको कुरान करीम के मानी और मुताबिक В мире много мусульман, не входящих в нашу общину, которые очень красиво читают священный Коран и получают за это большие награды, и записи их декларирования священного Корана разошлись по всему миру. Но несмотря на это, среди них есть много таких людей, которые не знают значения и смысла священного Корана. В исламе есть даже много известных богословов, которые не понимают смысла священного Корана, из-за чего долгое время продолжалась дискуссия о насих и мансух, отмененных аятах, и для них остается еще много аятов, смысла которых они не понимают, в том числе аяты, в которых говорится о смерти Иисуса, мир ему, потому что они не понимают смысла и значения этих аятов. В этой связи есть один предостерегающий хадис, который передал Аббас бин Абдуль-Муталиб. Он повествует: «Я слышал, что благородный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: наступит время, когда появятся такие чтецы священного Корана, которые будут хвалиться тем, что лучше них нет чтецов священного Корана, и нет никого лучше их знающих священный Коран». Затем он спросил своих сподвижников: «Видите ли вы какое-нибудь благо в таких людях?» Сподвижники ответили: «Нет в них никакого добра». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: «Такие люди будут из вас, и ты из этой же уммы, но они будут деревом для огня гиенны». Так что чтение священного Корана со смирением и пониманием, и наши действия в соответствии с его повелениями спасут нас от огня ада, сделают нас наследниками милости Всевышнего Аллаха и приблизят нас к нему. Не следует делать священный Коран своей профессией. Надо любить его, говорит Хазур. И сегодня каждый мусульманин Ахмади обязан обратить на это особое внимание и приложить все свои усилия для достижения этого. Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Так что остерегайтесь и не предпринимайте ни малейшего шага, противоречащего священному Корану. Я говорю вам истину. Тот, кто пренебрегает даже одной малейшей из 7 сотен заповедей священной книги, сам закрывает для себя двери спасения». Пути истинного и совершенного спасения были открыты только священным Кораном. Все остальные книги были всего лишь его тенями. Поэтому вы должны изучать это священное писание с предельным вниманием и глубочайшим осмыслением. И вы должны любить его так, как не любили ничего другого. Ибо воистину, как явил мне Бог, все самое хорошее в священном Коране. Все, что может быть названо хорошим, содержится в нем, и такова истина.
Очень жаль тех людей, которые отдают предпочтение перед ним каким-то другим вещам. Источник всякого вашего успеха, благополучия и спасения содержится в Священном Коране. Нет ни одной, даже самой малой духовной потребности, которую бы не смогла удовлетворить эта священная книга. Свидетелем истинности или ложности вашей веры в день суда будет Священный Коран. И кроме этой книги под небесами нет никакой другой книги, которая могла бы вас наставить. Бог оказал вам большую милость тем, что Он даровал вам такую книгу, как Коран. Воистину, я утверждаю, что если бы эта книга, явленная вам, была оглашена христианам, то они не погибли бы. И если бы эта книга, милость и наставления, дарованные вам, были бы дарованы иудеям вместо Торы, то некоторые секты из них не стали бы отрицающими судный час. Так что цените эту великую милость, которая вам дарована. Это драгоценная милость и великое сокровище. Если бы не был явлен священный Коран, то весь мир представлял бы собой не более, чем нечистый сгусток плоти. Коран является той книгой, по сравнению с которой все другие наставления не имеют совершенно никакой значимости, говорил обетованный Мессия, мир ему. Далее он говорил: другим жизненно важным для вас учением является то, что вы не должны оставлять, подобно книге, священный Коран, подобно книге, преданной забвения, ибо именно в нем и нигде больше вся ваша жизнь. Те люди, которые почитают священный Коран, им будет оказана честь на небе. Тем людям, которые будут отдавать предпочтение Корану перед всяким хадисом, повествованием и всяким изречением, будет оказано предпочтение на небе. Теперь на поверхности земли для рода человеческого нет другой книги, кроме Корана. И для детей Адама нет теперь никакого посланника и заступника, кроме Мухаммада, избранника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Поэтому вы должны стремиться прививать истинную любовь к этому великому и прекрасному пророку, и никоим образом не ставить никого выше него, для того, чтобы на небе вы были причислены тем, кто обрел спасение. Помните, что спасение — это не то, что будет явлено лишь после смерти. На самом деле подлинным спасением является то, что являет свой свет уже в этом мире. Кто же обретает спасение? Тот, кто убежденно верит, что Бог есть истина, и что Мухаммад, избранник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, является заступником всех творений перед Богом, и что под небесным сводом нет равного ему посланника, нет никакой книги, равной Корану. И Бог не посылал, чтобы кто-то другой жил вечно, но этот благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, будет жить вечно. И для того, чтобы он жил вечно, Бог сделал так, чтобы источник изобилия и милости его шариата и его духовных милостей продолжал бить до дня воскресения. И для того, чтобы донести его духовные милости до людей, он, наконец, воздвиг обетованного Мессию, приход которого был необходим для завершения строительства здания ислама. Потому что было необходимо, что до того, как мир подошел к своему концу, в умме Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был воздвигнут Мессия, своей духовной сущностью похожий на того Мессии, который был воздвигнут в умме Моисея. И на это указывает следующий аят: «Веди нас путем прямым, путем тех, которых осенил ты благодатью». Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы, наши дети и наши последующие поколения, уверующие в Мессию Мухаммада, мир ему, любили священный Коран истинным образом и действовали согласно его учению, и стали постоянными получателями его благословений и его милости. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله
فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر